Нам очень понравилось, да? Полина, нам понравилось? Дарина, где наша Дарина? Вот она сейчас все расскажет, она у нас очень активная. Дарина, иди расскажи, пожалуйста, сюда. Тебе понравилось? Да? Дарина? Да. А что тебе больше всего понравилось? Дельфины. Очень понравилось, прям до слез. Растрогали. Здорово, что супер. Что за фон у нас, придете еще? Обязательно придем на первый ряд, чтобы нас обрызгало водой, да? Очень понравилось. Здорово. Прямо говорю, что я даже расплакалась. Очень эмоции просто захлестывают. Ну, именно дельфины, да. Дельфины – это супер. Понравилось, как там дельфины плавали. Еще прыгали, как, где мечи. Понравилось, как они, как трюки делали. Мы вот с детьми пришли, с двумя. Понравилось всем очень сильно, и старшему, и младшему. Мы до этого ходили уже в дельфинарии, где мы были. В Евпатории. Ну, в Крыму были несколько дельфинариях. Не такое впечатление. Было, во-первых, очень компактно, очень уютно, все очень как-то, как будто ты там участвуешь в этом шоу. И дельфины, конечно, и тренеры просто молодцы. Очень понравилось. Слушай, тебе понравилось? Да. Мне очень понравилось. А что запомнилось, какой номер больше всего? Когда дельфины подпрыгали к мячикам. А тебе что понравилось? Дельфины. Дельфины, не бери. Не надо брать. Дельфины понравились? Да. Они умницы? Да. Да, умницы. Спасибо вам большое. Все, спасибо. Впечатление очень здорово, что в Минске открылся наконец-то дельфинарий. Вроде должно быть несколько. Вот. Мы очень хотели попасть именно на первое представление. Мы попали. Были какие-то заминки. Но, в общем, конечно, супер. Мы очень рады, что в Минске теперь такое есть. И обязательно сюда еще расходим. Ну, конечно, восхитительное. Просто замечательное. Великолепное шоу. Великолепные дельфины. Жалко, котики только не вышли со львом. Но так все, конечно, классно. Классно. Еще раз. Обязательно придем. Номер? Да, как он запомнился? Не знаю, где они прыгают, да. Где они подпрыгивают и хвостиками ударяют по подвешенным мячам. Вот это, конечно, класс. Ну и когда тренер, когда они катают своего тренера. Тоже. Обязательно. Обязательно придем.